Всем привет! Очередная посылка с Алиэкспресса. И сегодня у нас антихрап. Маленький такой приборчик, с помощью которого прекращается храп. Ну так пишут данные продавцы. Открываем. Вот такая штучка, антихрапун. Зеркало здесь уже как бы разбитое. Цена данного антихрапуна 30 рублей или доллар 6 копеек. Сейчас, конечно, доллар-то побольше, получается, стоит 40 рублей. Вот такой вот антихрапун. Зачем они вообще сделали зеркальце? В принципе, как бы покупая данную модель дома, я могу посмотреться и в обычное зеркало. Ну, вот такое вставляется между перегородок, как бы открывая проход для воздуха. То есть, например, если перегородка сбита или что-то там с ней, или вы храпите, просто засовывайте данную антихрапуна в нос и как бы перестаете храпеть. Ну, я купил ради интереса, просто как бы на данном форуме, ну, где выложен товар. Ой, весь развалился уже. Так сказать, Китай. Пишут, что некоторым помогает, некоторым нет. Ну, вот так вот решил купить и показать вам, сделать обзор. Данная ракушка не закрывается, а если закроется, то она сломается. Ну, вот так вот. Очень жестко. Зеркало разбито. Ну, это Почта России, как бы, что-то ожидать. Вот так вот. Вот мужичок засовывает в нос ее и кайфует. Великолепного сна. Подписываемся на канал, ставим лайки. Всем хорошего сна.